Если вы не любите машины с вертикальной загрузкой, фронтальные машины для вас. Они используют намного меньше воды, чем стандартные стиральные машины. Они не повреждают одежду, потому что здесь, в центре барабана, нет мешалки, а скорость вращения обычно выше. При стирке грязь отходит лучше, а вы не устаете. Со стиральной машиной с фронтальной загрузкой гравитация – ваш друг. Ее конструкция позволяет увеличить барабан, а значит, белье будет в большей безопасности и будет крутиться более эффективно. Корпус машины сделан из оцинкованной стали. Это значит, что сталь покрыта окисью цинка, чтобы предотвратить коррозию от влажности. Основание корпуса состоит из 4 частей. Такая конструкция более надежная, чем ее аналог – цельный корпус. На углах стоят 4 регулируемые резиновые ножки, с помощью которых машину выравнивают на неровных полах. Далее идут 2 боковые панели. Им уже придана нужная форма, и они уже покрыты краской. На внутренней стороне автоматически ставят кронштейны. Их используют позже для установки других компонентов. Далее боковые панели механически привинчивают к основанию с помощью этой машины. Это делается именно так, потому что сварка повредит краску поверхностей. Робот переносит собранный корпус на линию сборки. Здесь боковые панели соединяются с кронштейном поддержки, в котором уже находится электропровод. Теперь готовят заднюю часть машины – пластиковый бак для воды, состоящий из 2 деталей. Стальная опора устанавливается роботом на пресс. Пресс вдавливает опору в отверстие в дне водяного бака. Затем то же самое происходит с другой стороны бака. 2 прокладки запечатывают отверстие, что предотвращает протечку воды из барабана во время вращения. Чтобы сбалансировать вес крутящегося белья, на барабан спереди надевается пластиковое кольцо с жидкостью и стальными шариками внутри. Барабан ставится внутрь нижней части бака. Затем прикрепляют верхнюю часть, переднюю секцию водяного бака. Резиновая прокладка защищает водяной бак и барабан от протекания. Секции водяного бака сваривают вместе, затем сзади ставится электрический роторный двигатель. Электрический ток идет по катушке с медной проволокой в статоре, генерирующим электрические импульсы. Эти импульсы давят на магниты, выстилающие ротор, расположенный сверху. Магниты будут постоянно противостоять импульсам, двигая барабан в нужном направлении и с нужной скоростью. Затем фиксирующим зажимом к боку водяного бака крепится водяной шланг. С обеих сторон от барабана прикрепляют бетонные блоки, чтобы уравновесить вес мотора сзади. Теперь стирающий механизм готов, и его поворачивают на бок и устанавливают в корпус. В основании корпуса устанавливают насос для слива грязной воды из бака и присоединяют его к электропитанию. Между дном и основанием стирального элемента ставят 4 амортизатора. Эти поршни будут поглощать вибрацию во время стирки и отжима. Теперь передняя панель. Как и бока, она сделана из формованной оцинкованной и заранее окрашенной стали. Теперь ставят и подключают панель для управления машиной. Резиновая прокладка накладывается на края барабана и выводится наружу за границы водяного бака. Затем эту прокладку фиксируют специальным проволочным зажимом. Окно в дверце машины сделано из прозрачного пластика. Остальные дверцы, включая болты, которыми она крепится, сделана из оцинкованной стали. Шнур питания пропускают в положенное отверстие, а затем неокрашенную заднюю панель привинчивают к корпусу. Теперь ставят верхнюю панель, она тоже уже покрыта краской. И вот стиральная машина с фронтальной загрузкой готова постирать ваше грязное белье.